и остаться, остаться. Предлагаю уснуть на лету, чтобы оторваться, оторваться. Нам уже не уйти от этой резни, пробирающий страх. Задурманит туман, и ты вдыхаешь отраву и падаешь в океан. Может, стоит забыть про полет и расстаться, расстаться. Там, где был полет, настанет лед, и мы не сможем сознаться, сознаться. Нам уже не уйти от этой резни, пробирающий страх. Задурманит туман, и ты вдыхаешь отраву и падаешь в океан. Может быть, наяву мы умрем, чтоб добраться, добраться. До людей, что в сердцах лишь как сон, и остаться, остаться. На скрипочке подыграть. Спасибо, девочки. С днем рождения! С днем рождения, девочки. Вот новая дорога, а на ней следы. Это раньше срока промчались мы. Мы поторопились закрепить успех, и следом заклеймили нас всех. Вот она полза, солнце, вечер и прибой. Ребята, а? Расскажи про штикель. Штикель? А, штикель — это такая штука для гравировки. Да, это такая не стамесочка,
Штифель как скальпель. Да, похоже на скальпель. Мне дядька когда-то прислал из Краснодара, говорит, он прислал отцу на день рождения медаль и вот эту штуку. Написал, это штихель. Пожалуйста, выгравируй на вот этой медали, ну, то есть это брат моего отца, мой дядька. Выгравируй, пожалуйста, гравировку на этой медали. Там, поздравляю, с днем рождения, желаю счастья, жизни. Причем до концерта... А почему ты спросил? Нет, так до концерта мы обсуждали. До концерта. И я сказал, что это, возможно, архитектор. Вова сегодня сказал, что это фигня для... Ну, Штихель, известный немецкий. Кто знает архитектор. Штихель, поднимите руку. Штихель. Либо немецкий, либо еврейский. Ну, в общем, одно. В карьере мы специально выбрали такие сложные песни, чтобы поставить себя в затруднительное положение. Чтобы было непросто играть. Было непросто и интересно. Нет, ну по просьбе. Ну хорошо, не будем вдаваться. Отпущена совесть, когда прикушен язык, если под снегом клевер подошел тростник. Не расслышал благую весть, страшно язве привык. Ветер с юга на север, с поля сдувает снег. И вот взялся клевер. Сложил для нищих вещи огромной горой, снес на помойку пустой шпалер и комод. Двое из сотни признали героя, остальные махнули рукой, дескать, урод. Сжег недостроенный мост, но не понял где, то ли похорони себя, то ли впереди ума дураку не прибавят силы. В пустой бороде я плюнул на ум, теперь мне спокоен то, что в груди. Сейчас мантра. Стоит скромный на нас, скромный Это что за злом музыкальных инструментов? Метатональная альбома «Надежда», группа «Карантин». Ну, теперь его переименовали, он называется «Надежда». Все равно группа «Карантин», какая разница? Надежда она или как Светлана Надежда? Как светла надежда, так уверена нужда.
праздник света рождения, и стучится в окна тайно ночи. Но нас заквасили мы в выражении, будут завтра кренделя, куличи. Вовек между нами лик светлой березы в позолоченной раме. Жизни белой березы нет, и не дожить желанного лета. 3 десятых лет мира мы-то в белый шалом ракета. Приходите в 17 веке. 16,5. Вас даже было.